понад Єдина Україна та країна, в якої розмовляють різними мовами, в якій є різними відповідальними, але та країна, в якій є закон, та країна, в якій є єдність, та країна, в якій є єдине майбутнє, і та країна, яка будує сучасні умови для України, яку можна вирішати. На жаль, минуло року. Людей, які поминують, людей, які не вживе, виживає, де торгує в немає, панує корупція, де немає справедливості країна, та країна єдина. І вона буде тоді в Україні. Коли кожен буде пишати, що він в Україні, що є нормальний стандарт, життя, що він відчуває свою в цій країні. І я впевнений, що ми можемо це зробити. І це бажання кожного незалежно від гриві. Того, в якому регіоні він живу. Я впевнений в тому, що на сьогоднішній день роз'єднують політики, політики, які знаходяться, яким нема чого запропонувати людям. Вони не можуть запропонувати стандарти, вони не можуть запропонувати речі, і вони починають розколувати країну, говорячи про національність, про мову, і розповідання. все, что заводит. Наше сегодня – снищить коррупцию, сделать так, чтобы была справедливость в стране. И я уверен, что каждый украинец на этом поддержит. Можно на русском загрузке. Как оцениваете, что вы еще Обама, и все-таки думаете, ли, что Америка и Европа готовы в военном плане помочь Украине? Или только в санкции заявления? Я, я уверен, что мы должны сделать все для того, чтобы этот решился мирным путем за столом переговоров используя любые методы давления санкции или еще какие-либо ни в коем случае мы не должны допустить чтобы прорвалась кровь это самый ужасный сценарий который может быть разбор все заявления я понимаю что на сегодняшний день идет пропаганда в российских средствах массовой информации что россиян жить ущемляют что россиян пришли радикалы националисты экстремисты и так далее, чем, чем пока не желают э, тех людей. Сегодня люди объединились в желании жить в нормальной, современной европейской стране. Скинули диктатуру Януковича. И на сегодняшний день наше задание построить нормальные стандарты жизни для каждого украинца, чтобы был закон, чтобы была справедливость, чтобы было будущее в стране. Но есть силы, которые находятся не только в Украине и за ее пределами. Мы да, в делании все эти вопросы по разным признакам. И мы на сегодняшний день это делаем. Они же после референдума. Вот что будет делать Украина, когда на референдуме, наверное, ну, там проголосуют за присоединение СССР? Референдум э -э назначен незаконно, в антиконституционный способ неизвестно по каким списком, которые не заставлены. Очень много вопросов. Каким образом голосовался на референдум? Кто присутствовал из депутатов? Не присутствовало абсолютно ни одно средство массовой информации. Единственное, кто присутствовал в зале Крымского парламента, мы знаем, что вооруженные люди. И после этого можно говорить о легитимности. У меня есть твердая убежденность, что это спланированный сценарий. Я какой страны вы считаете вас с нашими более вероятными союзниками? Я не понял вашего вопроса. Какая страны мира, Европы? Вы считаете, что это такие вероятные союзники, хорошие, крупные, которые могут оказать помощь Украине? Мы обращаемся ко всем странам, кто видит Украину европейской, цивилизованной, демократичной Каждая страна, которая деляется нами, наши взгляды, является другом, партнером. Мы уверены, что независимая, суверенная, целостная Украина – это будущее для каждого украинца, в которой есть закон, в которой есть перспективы для каждого, в которой создаются рабочие места, и в которые создаются все стандарты, нормальные стандарты жизни. А сегодня, сегодняшний экономический и политический кризис – это результат деятельности тех политиков, ответственности Януковича, который сбежал сегодня и комментирует, что он якобы еще действующий президент. На самом деле все то, что происходит в стране, полной ответственностью лежит на нем и тех людях, которые привели страну к данному кризису. Вы поддержать внесение военного положения в Украине? Мобилизации Всех? В случае, В случае интервенции, дальнейшего вмешания, я думаю, что этот вариант, этот сценарий не встречается будет вы, выборы президентские принципы вы вы за части, то, чтобы принести э... Сегодня, раз, раз, сегодня разогрется сценарий, сделать все для того, чтобы перенести президентские выборы. Парламент сегодня является един, э, э, легитимным органом. Нам необходимо сейчас построить легитимную вертикаль власти для того, чтобы стабилизировать политическую ситуацию, для того, чтобы реализовать экономические реформы. У нас есть все составляющие для этого, но есть силы, которые заинтересованы, чтобы выборов не было, чтобы стабилизации в стране не было и делается все для того, чтобы раскол страны внести смуту. и это видно невооруженным глазом так выборы ведь будет в разчирах будет съезд партии ударных которые будут вот, Важно, вас, первый, я, да, нужно, я уверен состоятся? что я уверен что мы сделаем все для того чтобы выборы которые уже э, объявлены проголосованы 25 мая состоялись в стране была э, вертикаль власти устроена которая могла бы стабилизировать ситуацию вы в Крым планируете поехать еще не частям это очень подождите

Я рассматриваю только лишь мирным путем решить вопросы и уверен, что у нас путем переговоров, путем дипломатии, путем давления санкций любыми способами, ни в коем случае, не способом силового силовой эскалации конфликта. Ни в коем случае мы не должны допустить для того, чтобы началась лица Это самый э, плохой сценарий, который может быть. Есть люди, которые заинтересованы в том, чтобы э, ситуация, э, в Украине была нестабильная ситуация. Мы должны разрушить эти планы. Поэтому обращаемся к восточным регионам. Не поддавайтесь на провокации. Обращаемся ко всем людям, которые сегодня вдавливаются, что сегодня якобы ущемляются права русскоязычного населения. Якобы ущемляются права э, людей в Украине. Это неправда. Пропаганда, которая работает э, очень серьезно против э, сегодняшней власти, против э, э, украинцев. Я не знаю ни одного украинца, который говорят на русском языке, говорящего на русском языке, кому, кому предъявлялись бы претензии, за это. или ни одного украинца, говорящего на украинском, в любом из регионов Украины, которого мы не понимали и также предъявляется на претензии, за то, что он говорит на этом языке. Мы многонациональная страна, это наша сильная страна, и мы должны в мире с уважением жить. Мы живем. Все остальное манипуляции, которые. І промивання мозгів, коли на сьогоднішній день відео сослідством масової інформації Російської Федерації. Що буде, якщо Україна втратить Крим? Що буде в разі, якщо Україна втратить Крим? Я повинна я впевнений в тому, що ми повинні зробити все для того, щоб ні в якому разі не втратити Крим. Крим це територія України. Мы сделать, и делаем сейчас все для того, чтобы целостность Украины, независимость, это две наиболее вещи, были в Украине, реализовывались, и никто не смог это сруйнувать. Вы лично планируете попасть в Крым? С метою. Эээ... Ситуация. Какая, какая, скажите, пожалуйста, какая цель прибытия сейчас в Крым? Агитировать солдат? Сегодня, на самом деле, к большому сожалению, все радиостанции, средства массовой информации э, захвачены. Сегодня парламент захвачен. Наши депутаты только что вернулись с Крыма. Э, ситуация э, очень серьезная. Мы сегодня концентрируем наши действия здесь и концентрируем наши действия с иностранными э, представителями представителями европейских стран, с представителями России для того, чтобы убедить, сделать все возможное для решения этого конфликта без силового... Россия идет на контакт. К большому сожалению, сейчас не можем похвастаться, что контакт с российскими представителями у нас хороший. А как, вы, как вы наблюдаете, есть ли еще настоящая украинская власть на Крыме? Есть ли еще связь Крыма с Украиной? Реально? сегодня власть в Крыму незаконным образом захвачена. И тот референдум, который проводится в Крыму, не, не соответствует ни конституции, ни законам Украины. Тем самым он не является законным. Сегодня присутствие российских пост в Крыму точно так же является незаконным. Образом. Это нарушение будет первого договора и Спасибо за ваш вопрос.